Все началось с того, что Тэхён непринужденно общался с Арми во время своего ночного прямого эфира. Он смеялся, читал комментарии, отвечал на вопросы, как всегда. Казалось, ничего необычного, пока он внезапно не замолчал. Тэхён на мгновение опустил взгляд, его улыбка немного померкла, когда он замешкался, словно решая, стоит ли ему говорить то, что у него на уме. Раздел комментариев мгновенно взорвался. Ты в порядке? Что случилось? Расскажи нам». Затем он поднял голову, сосредоточив взгляд, голос стал ниже, чем прежде. Прямо в этот момент Чингук, который смотрел прямой эфир дома, заметил, что что-то не так. Он наклонился ближе к экрану, нахмурив брови, ожидая. Тэхён тихо вздохнул. А затем он сказал это, предложение, которого никто не ожидал. Предложение, которое заставило Чингука замереть в шоке. Это было негромко. Это было не драматично, но это было честно и полно эмоций. Арми сошли с ума. Видеоролики мгновенно разлетелись по социальным сетям, и через несколько секунд имя Чингука стало трендом, потому что его реакция говорила громче слов. Взгляд Чингука смягчился. Его губы слегка приоткрылись, как будто он не мог поверить, что Тэхён наконец-то сказал это. Что бы ни значило это признание, было ясно, что между ними навсегда что-то изменилось. И это было только начало. В тот момент, когда слова Тэхёна вырвались, все изменилось. Не только в том прямом эфире, но и во всем фандоме. Чингук сидел совершенно неподвижно, широко раскрыв глаза, глядя в свой телефон, как будто ему нужно было перематывать этот момент снова и снова, чтобы поверить, что это реальность. У него перехватило дыхание. Выражение его лица было невозможно скрыть. Через несколько секунд его реакцию засняли и опубликовали везде. Чингук в шоке после признания Тэхёна. Вы видели, как он выглядел? Тэкук настоящий. Детективы Арми работали быстрее, чем когда-либо. Сравнения бок о бок заполонили ленту времени, анализируя каждую деталь, поднятую бровь Чингука, то, как он закусил губу, как он прикрыл рот рукой, словно пытаясь что-то сдержать. Некоторые говорили, что он был удивлен. Другие говорили, что он точно знал, что Тэхён имел в виду. Но в одном все сходились, ему было не все равно. Очень много. Вскоре после этого Чингук включил камеру. Не для прямой трансляции, а для обновления видео. Он не произнес ни слова, он лишь застенчиво улыбнулся и показал пальцами маленькое сердечко. Этого было достаточно, чтобы привести Арми в неистовство. Потому что эта улыбка была не просто радостью, она выражала облегчение. Как будто Тэхён наконец сказал то, чего Чингук так долго ждал. В чем же правда этой безмолвной связи? Что на самом деле значила эта фраза? Чем больше фанатов пытались ее расшифровать, тем глубже становилась тайна. И пока мир все еще пытался осознать реакцию Чингука, Тэхён уже готовился раскрыть больше. Это была только вторая волна. Самый большой шок был еще впереди. Пока Арми по всему миру пытались расшифровать произошедшее, Тэхён молчал после окончания трансляции. Ни поста с комментариями, ни разъяснений. Ничего. Он словно хотел, чтобы все задавались вопросом. Но он все же оставил кое-что, подсказку. Одну строчку в чате. Короткую, но содержательную. Он знает, о чем я. Фанаты замерли. Были сделаны скриншоты. Поделились переводами. И вдруг весь сюжет изменился. Кто такой он? Арми не потребовалось много времени, чтобы понять. Все указывало на Чингука. То, как Тэхён сказал это предложение ранее, мягкость в голосе, нерешительность, надежда, казалось, было адресовано кому-то конкретному. Тем временем Чингук оставался активным. Он лайкнул пост о трансляции, пост, в котором цитировались точные слова Тэхёна. Совпадение? Арми так не думали. Затем еще один неожиданный поворот. Тэхён опубликовал историю.
Простое фото ночного неба с одной загадочной подписью «Для тебя». Ни имени, ни тега. Всего 2 слова, которые говорили о многом. До поздней ночи разносились шепотки. Это было ради Чингука? Он отвечает «Т». О чем они говорили до этого? Напряжение между ними никогда не было таким реальным, таким близким, таким хрупким. И словно этого было мало, один из фанатов заметил, что они оба были онлайн в одно и то же время почти час. Личные сообщения, телефонный звонок, план, что бы ни случилось в этот тихий час, все снова изменилось. Потому что уже на следующий день Тэхён решил раскрыть всю правду. И на этот раз никто не сможет это игнорировать. Следующий день наступил с тяжестью, которую невозможно было игнорировать. Фанаты проснулись, все еще в шоке от хаоса прошлой ночи, но Тэхён молчал. Никаких объяснений и прояснений. Только эхо его слов, которое никак не утихало, он знает, о чем я. Арми ждали. Минуты превращались в часы. Споры становились все громче и громче. Затем, без всякого предупреждения, Тэхён снова вышел в прямой эфир. Экран засветился, он сидел тихо, в мягкой толстовке с капюшоном, с немного взъерошенными волосами, словно он вообще не спал. Он улыбнулся, но это была не та яркая, игривая улыбка, которую знали Арми. Эта улыбка казалась нервной и уязвимой. Даже поприветствовав фанатов, он опустил взгляд на свои руки, понизив голос. «Я сказал кое-что вчера вечером, кажется, многие из вас это заметили». Чат мгновенно взорвался. Тэхён взглянул на экран, затем покачал головой и застенчиво усмехнулся. «Иногда есть вещи, которые ты хочешь сказать долго, но просто ждешь, надеясь, что другой скажет это первым». Миллионы зрителей почувствовали холодок. Он говорил о Чингуке? Тэхён продолжил, и его губы изогнулись в легкой задумчивой улыбке. Он смотрел прямой эфир. Конечно, смотрел. А потом мы поговорили. Раздел комментариев сошел с ума. Тэхён поднял взгляд, его глаза потеплели, светясь чем-то настоящим. Он понял меня, как всегда. Никаких имен. Никаких подробностей. Но все точно знали, кто такой он. Именно в тот момент, когда Арми казалось, что момент уже не может быть тяжелее, вверху экрана появилось уведомление. Чингук с кроличьим лицом смотрит прямую трансляцию. Тэхён сразу это заметил. Его выражение лица изменилось. Сначала тихий вздох, а затем самая мягкая, самая искренняя улыбка, такая, какая появляется только когда в комнату входит кто-то особенный. И на мгновение показалось, что весь мир исчез, оставив только их двоих в невысказанной правде, повисшей в воздухе. То, что Тэхён сказал дальше, вызвало бы гораздо больше шок, чем все, что было до этого. А реакция Чингука взорвала бы интернет. В тот момент, когда имя Чингука появилось на экране, Тэхён застыл. Не так, как вчера вечером, на этот раз он был полон адреналина. Он пытался продолжать говорить, но слова вдруг стали тяжелее. Арми заспамилили чат, Чингук здесь. Т, посмотри на него. Тыкук, живем вместе. Щеки Тэхёна слегка порозовели. Он тихонько прочистил горло. Он наблюдает, так что я буду тщательно подбирать слова. Даже через экран было слышно, как колотится его сердце. И как раз когда фанаты пытались успокоиться, Чингук присоединился к чату. Не приветствием, не эмодзи, а одним сообщением. «Я знаю». Глаза Тэхёна расширились, когда он снова прочитал комментарий. И на этот раз он улыбнулся так, будто больше не мог сдерживаться. Тишина была оглушительной, миллионы смотрели, не в силах дышать. Тэхён наконец заговорил. «Тогда ты тоже знаешь, почему я это сказал». От Чингука выскочило еще одно сообщение: «Скажи чётче, Хён». Вызов. Напряжение. Электричество. Фанаты буквально чувствовали, как этот момент приближается к чему-то неизбежному.
Тэхён наклонился ближе к камере, его глаза сияли честностью. «Перестань заставлять меня совершать все эти смелые поступки». Чат взорвался хаосом. Все кричали, все плакали, все уже нажимали на повтор. Но тут Чингук отправил сообщение, которое разорвало мир: «Я приду». У Тэхёна перехватило дыхание. Он отвел взгляд. Нервный смешок вырвался из груди. Прямо сейчас? Никакого ответа. Секунды шли, каждая громче предыдущей. Затем раздался звонок в дверь Тэхёна. В комнате воцарилась тишина. Тэхён повернул голову к двери, широко раскрыв глаза от шока. Миллионы наблюдавших затаили дыхание вместе с ним. Он медленно встал, почти боясь поверить в произошедшее. Его босые ноги мягко ступали по полу. Каждый шаг был неуверенным, но отчаянным. Тэхён добрался до двери. Его рука замерла на ручке. Он на мгновение замялся, а затем снова посмотрел на свой телефон, как бы спрашивая про себя: «Неужели мне действительно стоит делать это перед всеми?» Разговор превратился в ураган. «Открой». Чжи Ким, там, о боже. Тэгук, момент в прямом эфире. С дрожащим выдохом Тэхён повернул ручку. Дверь приоткрылась совсем немного, достаточно, чтобы свет из коридора проник в комнату. И тут послышался знакомый голос. «Т». Это был он. Чингук вошел, натянув толстовку, дыша часто, словно бежал всю дорогу. Их взгляды встретились ошеломленные, эмоциональные, испуганные, с облегчением. Губы Тэхёна приоткрылись, он не мог говорить. Чингук нервно рассмеялся себе под нос, потирая рукой затылок. «Если ты продолжишь говорить такие вещи, мне придется прийти». Напряжение было электрическим, грубым, неприкрытым, настоящим. Тэхён прошептал: «Ты действительно пришел». Взгляд Чингука смягчился. «Ты просил меня понять, и я понимаю. Но иногда мне хочется, чтобы ты сказал мне это прямо». Чат был в полном разгаре: слезы, крики, документирование истории. Тэхён взглянул на телефон, внезапно вспомнив миллионы наблюдавших. Чингук проследил за его взглядом. «Выключи». Его голос был тихим, серьезным, но мягким. «Некоторые вещи не для всех». Тэхён не двигался. Он просто смотрел на Чингука со страхом и тоской, переплетенными воедино. Наконец, Тэхён потянулся к экрану. Последнее изображение, которое увидели зрители: Чингук подходит ближе, их силуэты почти соприкасаются. Рука Тэхёна дрожала, когда он завершал прямую трансляцию. Щелк. Экран потемнел. Интернет взорвался. Но за этим черным экраном началась настоящая история. Тишина после того, как экран потемнел, была громче любого крика. Телефон Тэхёна лежал экраном вниз на столе, уведомления гудели, как далекий гром, но никто из них не пошевелился, чтобы проверить. Чингук стоял всего в нескольких шагах от него, достаточно близко, чтобы Тэхён видел, как быстро поднимается и опускается его грудь. Какое-то время они молчали. Не было ни камер, ни комментариев, ни зрителей. Только они. Чингук медленно шагнул вперед. «Знаешь, сколько я ждал?» Прошептал он. «Чтобы услышать от тебя такое». Тэхён сглотнул, голос был едва слышен. «Я боялся». Взгляд Чингука смягчился, но его разочарование было болезненно явным. «Боялся чего?» «Того, что я сбегу. Того, что я не буду чувствовать то же самое». Тэхён опустил взгляд, скрывая страх. Боялся, что произнесенное вслух может погубить нас. Чингук протянул руку и нежно приподнял подбородок Тэхёна, так что их взгляды встретились. «Ты никогда не сможешь нас погубить». Слова дрожали между ними, хрупкие, но искренние. Тэхён прерывисто выдохнул, его защита рухнула. «Все, что я сказал прошлой ночью, это было о тебе. Это всегда был ты.
У Чингука перехватило дыхание. Годами невысказанные чувства возводили между ними стены. Сегодня вечером эти стены наконец рухнули. Чингук прошептал: «Тогда больше не прячься». Тэхён шагнул вперед, сокращая оставшееся расстояние. Их лбы соприкоснулись, тихо, интимно, обещание. Мир снаружи кричал, но в этой комнате все было спокойно. Голос Чингука смягчился улыбкой. «Мы разберемся с хаосом завтра. Просто остаться со мной сегодня ночью». Тэхён кивнул. И впервые за долгое время он позволил себе выбрать то, чего желало его сердце, ни славу, ни страх, ни ожидание.